Итак, получил сегодня из магазина Gearbest удлинитель Xiaomi. Упаковка изрядно пострадала. С двух сторон пломбочки. Но эту пломбочку я уже вскрывал, чтобы проверить комплектацию. Вот такая вот маркировка. Внутри такой вот удлинитель в пакетике. Аккуратно смотанный. Китайская вилка на 3 штырька с предохранителями. 3 розетки, 3 USB разъема. Сзади маркировка. И очень интересные мягенькие ножки. Поскольку у меня этот удлинитель будет лежать на столе, эти ножки для меня будут очень комфортны. Ну и кнопка включения-выключения. Прикольно щелкает. Снимем защитные транспортировочные резинки. И посмотрим, работает ли удлинитель. Резинки довольно тугие. Защитные колпачки отвалились сами. Для подключения попробую использовать такой китайский переходник. И наверное, не тут-то было. Хотя нет, налез. Сейчас проверим. Включаем его в обычную вилку. Нажимаем кнопку питания. У нас загорелся индикатор. Да, загорается индикатор. Теперь давайте посмотрим, что у нас с USB. Для того, чтобы проверить, какую нагрузку он выдает на USB, попробую заряжать свой планшет. Планшет мой потребляет в момент зарядки порядка 1,5 ампер. Вот это вот его родной блок питания. Тут написано, что 2,5 ампера, но на самом деле 2,5 ампера ни разу он не выдавал. Ну и всем известный классический тестер. Сейчас посмотрим. Заряжаем. Показывает 5,15 вольт. И подключаем к планшету. Разъем у планшета очень тугой. И вставлять в него провод очень неудобно. Ну все, вставил. Пошло, побежали циферки. Побежали. Что-то как-то маловато. Маловато он выдает. Сейчас попробуем чем-нибудь планшет нагрузить. Вот, например, игрой. Всем известный Fallout Shelter, к примеру. И буду смотреть параллельно на энергопотребление. Энергопотребление получается, вернее, ток 1,11 ампера, что довольно-таки мало и меня смущает, потому что заявляли несколько большие величины. В любом случае, я надеюсь, с помощью этого удлинителя я избавлюсь от этой россыпи блоков питания у себя на столе. И он один сумеет мне сразу заряжать все 3 устройства. Сейчас еще проверим, как работает обычная вилка. Для этого у меня настольная лампа включена в розетку.
включим настольную лампу сюда. Как видите, все работает. Свет гаснет, свет включается. Защита от детей. Вилка вставляется довольно туго. Одной кнопкой все обестачивается. Ну что ж, должен сказать, что устройство в принципе отличное. Спасибо за внимание.